Теплоход «Хирург Юрженко», борт которого совсем недавно омывали воды Днестровского лимана в поселке Затока, уже находится на первом причале в Акермане. Пока его приводят в порядок, в городском совете проходит совещание. Юристы и чиновники решают, как быть с его территорией, которую пытаются вернуть в собственность города. Отсюда хорошо видны красоты Лимана, средневековой крепости. Да, и рыбакам очень нравится это место. Говорят, что тут хороший клев. Относительно недавно власти Акермана заговорили о возобновлении работы речного транспорта. Соответственно, чтобы пришвартовать теплоход, нужно подходящее место. Не обошлось и без судебных разбирательств. 29 мы бачим, червня 2016 -го года выданный наказ на Підставі постанови Одеського апеляційного господарського суду, яка набрала сили 15.06.2016 Згідно цього наказу, необхідно, як ви вже сказали, зобов'язати приватне підприємство Інвістстройсервіс повернути в управління комунальної власності «Білгород-Дністровська». Будівлі та споруди річного причалу номер 1 по вулиці Леона Попова, міста Білгородністровський протягом місяця з винесення цієї постанови. Значить, як ми бачимо, боржнику, тобто згідно цієї постанови, яким є інвестройсервіс, цьому боржнику було надано місяць для того, щоб він самостійно якби виконав цю постанову. Значить, боржником на даний момент дана постанова не була виконана. Тому был выдан наказ, который предъявлен для примусового выполнения до Державной выполняющей службы Белгород-Днестровского. Постановление суда есть. Сроки для добровольного исполнения указаны до 19 июля. Но для того, чтобы привести причал в порядок, потребуется немало времени и средств. Причал находится в удручающем состоянии. К сожалению, он не эксплуатировался надлежащим образом, он не эксплуатировался как причал. Поэтому, вы видите, сюда не вкладывались капитальные вложения. То есть, это он как был, скажем, 20-летней давности, с тех пор, что не было не проведено ни ремонта, ни каких других действий. Причал, к сожалению, похвастаться сегодняшним состоянием этого причала мы не можем, потому что надо вкладывать, видно даже так невооруженным взглядом, что необходимо вкладывать определенные средства для того, чтобы его привести в какой-то цивилизованный вид. То есть, соответственно, эксперты после окончания оформления всех документов, эксперты э, пройдут оценку. Мы будем знать точно сумму, которую необходимо сюда вкладывать. Я думаю, что на 2017 год постараемся заложить бюджетные средства на ремонт этого причала. В всяком случае, так, мы так планируем пока что. Само расположение причала очень удобное, ведь ни для кого не секрет, что как только туристы приезжают в Акерман, они первым делом хотят увидеть крепость, а вид с воды Просто поражает. Но когда состоится первый рейс, неизвестно. Теплоход есть, лиман тоже, а с причалом пока что придется подождать, говорят в местном совете. По сути, для того, чтобы, скажем так, получить все разрешительные, то есть документы на причал, на его эксплуатацию, на передвижение пассажирского судна, то есть вот, необходимо еще какое-то время, для того, чтобы все это привести вот в законодательное русло. К сожалению, это те причины, которые не зависят уже в данной ситуации ни от городского исполнительного комитета, ни от государственного предприятия администрации личных портов Украины, поскольку с нашей стороны мы уже все необходимое сделали. В данной ситуации сейчас необходимо подготовить все эти документы. Вот такая картина сложилась на сегодняшний день. Но местные власти не теряют надежды, что этим летом речной транспорт все-таки заработает. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.